В эфире телеканала «Якутия-24». Главные события уходящего дня. В студии Екатерина Карпухина. Здравствуйте. Наука Якутии должна выйти на международный уровень. Глава региона Айсан Николаев встретился с президентом Российской академии наук Александром Сергеевым. Законы, вступающие в силу с марта, изменят жизнь россиян. Каких сфер коснутся нововведения? Инвентаризация тайги. Более 80% территории лесов Якутии не учтены и не внесены в единый госреестр недвижимости. Снова бродячие собаки. По данным травматологического пункта Якутска отмечается рост нападений безнадзорных животных на людей. Проблема общества или пациента. Почему больных туберкулезом, уклоняющихся от лечения, хотят привлечь к уголовной ответственности? Сажа оседает на окнах, домах, машинах и легких. Хранилище шлакозолотоотстойника Чульмунской ТЭЦ не дает спокойно дышать жителям поселка. Завтра завершается прием сведений от работодателей о страховом стаже работников за 2018 год по форме СЗВ-стаж. Эта форма отчетности подается один раз в год в территориальный орган пенсионного фонда по месту регистрации и является обязательной для заполнения всеми категориями работодателей. В отчет включаются сведения о всех застрахованных лицах, с которыми в предыдущем году действовали трудовые или гражданско-правовые договоры, вне зависимости от того, начислялась ли им заработная плата. На основании собранных сведений создается единая государственная база персонифицированного учета граждан. Именно этот ресурс является ключевым источником информации о застрахованных физических лицах при рассмотрении вопроса о назначении пенсии. Снизить процентную ставку по ипотечным жилищным кредитам. Такое поручение дал президент России Владимир Путин правительству и Банку России. Цитата. «Правительству страны совместно с Банком России принять дополнительные меры, направленные на снижение процентной ставки по ипотечным жилищным кредитам до уровня 8% годовых и менее». Конец цитаты. Президент также распорядился к 1 июля внести законопроект об ипотечных каникулах. В продолжение темы кредиты малому бизнесу по льготной ставке 8,5% начнут выдавать с 1 марта. По этой ставке субъекты малого и среднего предпринимательства смогут взять кредит на инвестиционные цели до 1 миллиарда рублей на срок до 10 лет и до 100 миллионов рублей на срок до 3 лет на оборотные цели. Также по сравнению с прошлым годом расширен перечень отраслей, в которых могут кредитоваться предприниматели. Например, в программу включены инвестиционные кредиты в сфере торговли. А какие еще изменения ждут нас в марте, расскажет Ольга Башук. С 1 марта вступает в силу закон об обязательной маркировке табачных изделий. Это повлияет на повышение прозрачности рынка и снижение доли контрафакта. По мнению производителей, маркировка сигарет не повлияет на удорожание табачной продукции. Также Минпромторг вводит эксперимент по маркировке фотокамер, духов, туалетной воды, ряда предметов одежды, а также шин и покрышек. Согласно правилам, товары получат уникальный код, который занесут в единую базу данных. При этом сам покупатель сможет отсканировать метку с помощью приложения на смартфоне и узнать дату и место изготовления, а также проверить товар на подлинность. Студенческая жизнь по-новому. Вступает в силу ГОСТ для услуг, предоставляемых в студенческих общежитиях. Так, согласно документу, допускается проживание в одной жилой комнате не более 4 человек. При этом на одного студента должно приходиться не менее 6 квадратных метров. ГОСТ предусматривает также обеспечение проживающих утюгами, гладильными досками, а также фенами. Хорошие новости и для фермеров. Убытки сельхозпроизводителей будут страховать по-новому. Также закон уточняет перечень природных явлений, в результате ущерба от которых полагается выплата. В частности, включает в страховое покрытие убытки от вынужденного убоя скота. Сейчас аграрии по ветеринарному законодательству при обнаружении очага заразных болезней, например, африканской чумы свиней, обязаны уничтожить все поголовье, в том числе и здоровых животных. При этом страховщики отказывали в выплате за тех животных, которые не были заражены, так как это еще не было предусмотрено законом. Новые стандарты работы и у аварийно-диспетчерской службы в ЖКХ. Теперь управляющие компании и товарищества собственников недвижимости будут обязаны соблюдать определенный временной регламент при ликвидации аварийных ситуаций. Так, в частности, засор канализации или мусоропровода
необходимо будет устранить в течение 2 часов после подачи заявки в дневное время. Помимо этого, при входе в квартиру работники АДС будут обязаны надеть бахилы, а также иметь опознавательный бейдж или нашивку со своим именем и названием управляющей организации. С 1 марта вступает закон о возврате лицензирования автобусных перевозок. На получение документа дается 4 месяца. Мера не коснется лишь перевозок, выполняемых автобусами пожарной охраны, скорой медицинской помощи, полиции и других ведомственных служб. В том случае, если лицензия не будет оформлена, перевозчика ждут штрафы. Физические лица заплатят 50 тысяч рублей, индивидуальные предприниматели 100 тысяч, а юридические лица 400 тысяч рублей. В случае повторного нарушения последует конфискация транспортного средства или приостановка деятельности на 3 месяца. Дачников обяжут сообщать о стройке на своих участках. Владелец садового земельного участка или участка под ИЖС, который начинает строить дом или еще не закончил строительство, должен подать уведомление о начале работ в местную администрацию. Подача этого документа позволит впоследствии направить уведомление о завершении строительства и спокойно внести сведения о доме в единый государственный реестр недвижимости. В продолжении темы. Участки по программе «Дальневосточный гектар» смогут получить участники программы добровольного переселения соотечественников, живущие за рубежом. Кроме того, граждане, построившие на дальневосточном земельном участке дом, смогут досрочно оформить землю в собственность. Это позволит людям снизить затраты на строительство, воспользовавшись ипотечным кредитованием. Отмечу, на данный момент участниками программы стали более 73 тысяч граждан. Наука Якутии должна выйти на международный уровень. Об этом говорили на встрече глава Якутии Асан Николаев и президент Российской академии наук Александр Сергеев в Москве. Идея создать в нашей республике мощный научный центр мирового уровня появилась не так давно. Но якутские специалисты уже готовы предложить самые разные идеи для его развития. О чем мечтают ученые, выяснял Максим Кардозу. Встреча главы Якутии и президента Российской академии наук прошла в действительно легендарном месте. За моей спиной находится Александрийский дворец. Вокруг него в течение многих веков собирались лучшие ученые нашей страны. Это биологи, ботаники, специалисты технических профессий. Ну а сегодня здесь говорили о том, что в самых разных регионах России нужно создавать ультрасовременные центры для изучения актуальных проблем. Сегодня Якутия может гордиться тем, что в республике за последние десятилетия удалось создать уникальную научную школу. Таких исследований в области изучения вечной мерзлоты и влияния низких температур на различные материалы и организмы нет практически нигде. И это давно заметили в Москве. Глава Якутии Асан Николаев предложил Российской академии наук объединить работу якутских ученых и создать в нашей республике крупный научный центр, разработки которого помогут развивать арктические зоны не только в России, но и по всему миру. Наши идеи поддерживаются на уровне руководства Академии наук Российской Федерации. Сейчас предстоит большая работа с Министерством науки Российской Федерации, с крупными организациями, компаниями, для того, чтобы вот эта идея, она уже в ближайшие годы была претворена. И в Якутске реально у нас появился такой серьезный научный центр исследований поведения, технологий, оборудования живых организмов в условиях низких температур международного уровня. Новый крупный якутский научный центр помог бы активнее развивать и Дальний Восток, и Сибирь, и Арктику, ведь эти территории обладают невероятным потенциалом. А новый центр стал бы местом притяжения для высококвалифицированных молодых специалистов, которые вывели бы весь регион на новый уровень. Наши соседи зарубежные страны, высокие технологии сидят, да, очень высоким интеллектуальным потенциалом люди живут, создают, творят. А у нас все же мы отстаем. Поэтому создание сети президентских школ, специальное обращение наших ученых, что приглашением молодых ученых осваивать Сибирь интеллектуально. Якутский научный центр планируется сформировать на базе Северо-Восточного федерального университета. В ближайшее время в нашу республику собираются приехать эксперты из Российской академии наук, чтобы познакомиться с техническими и кадровыми возможностями СВФУ. Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва, для Якутии 24.
Более 80% территории лесов Якутии не учтены и не внесены в единый госреестр недвижимости. Чтобы провести эти масштабные работы, в Якутск прибыли 14 филиалов Рослесинфорга для совместной работы с якутским филиалом. Отмечу, в прошлом году были выполнены работы в 9 районах Якутии на площади более 40 миллионов га. А в этом году планируется инвентаризация лесов на территории 7 районов Якутии на общей площади уже более 46 миллионов га. Будут созданы цифровые данные, что в будущем позволит планировать работы по развитию лесного комплекса, разработки прогнозных моделей динамики лесных насаждений для совершенствования системы управления лесами и организации лесопользования. Начались масштабные лесоучетные работы. Я хочу сказать, что лесоустройство у нас в Якутии проводилось в основном в советское время. И, конечно, актуализация этих материалов особенно сейчас нужна. И еще одна проблематика, что у нас материалы лесоустройства, все карты, схемы лесов находятся только на бумажном носителе. А все мы знаем, что лесной фонд Якутии – это 255 миллионов, 1/5 часть лесов России. И чтобы леса были вот так вот, ну, скажем, без соответствующего своевременного учета нельзя. Участок трассы А-331 Вилюй от села Тас-Юряк до поселка Верхнемарково Иркутской области закроют 1 апреля. Управление настоятельно рекомендует пользователям в целях исключения случаев образования заторов и остановки движения по автоземнику запланировать перевозки до его закрытия. Также с 1 апреля текущего года вводится поэтапное снижение грузоподъемности на ледовых переправах федеральной трассы А-331 Вилюй на участках Верхневилюйск, Жархан, Кюндядя, Устье и Крестях. И на ледовых автоземниках федеральной трассы Р-504 Колыма. На участках Якутск, Нижний Бестях, Хандыга, Мегина, Алдан закроют ледовые переправы ориентировочно 15 апреля этого года. Сейчас короткая пауза, меньше 1 минуты. Оставайтесь с нами и смотрите во второй части программы «Итоги дня». Снова бродячие собаки. По данным травматологического пункта Якутска отмечается рост нападений безнадзорных животных на людей. Проблема общества или пациента. Почему больных туберкулезом, уклоняющихся от лечения, хотят привлечь к уголовной ответственности? Сажа оседает на домах, машинах и легких. Хранилище шлака-золотоотстойника Чульманской ТЭЦ не дают спокойно дышать жителям поселка. Это итоги дня на Якутия-24. Мы продолжаем. 1 человек погиб в результате пожара в многоквартирном деревянном доме по улице Билибина. Как идут восстановительные работы, смотрите в сюжете Сусаны Рожиной. Вчера в этой квартире произошел пожар, где погиб человек. Сейчас ведутся работы по восстановлению, но эта квартира была приватизирована, и она восстановлению уже не подлежит. Перегородили себе, доступ ограничили. Конечно, вам же наплевать. Это 35-квартирный дом, где проживали 75 человек, в том числе 17 детей. Всего повреждены 5 квартир, из них 3 огнем. Сейчас на месте работает комиссия, которая устанавливает ущерб. Квартиры должны быть восстановлены силами городской администрации, но из каких источников и сколько денег на это будет выделено, пока неизвестно. После того, как будет составлена дефектная ведомость, будет составлена смета на аварийно-восстановительные работы, значит, будет заседание КЧС, на котором мы вынесем на повестку вопрос финансирования. Дом в прошлом году был признан аварийным и стоит на очереди под расселение, но только в 2021 или 2022 годах. А до этого времени людям предстоит жить в действительно ужасающих условиях. Ведь теперь дом не только в аварийном состоянии, но еще полностью залит водой. У нас местные власти рапортуют, что все прекрасно. О какой-то пожарной сигнализации речь идет. Вот давайте хотим показать вам, как жильцы, да, какая пожарная сигнализация может быть в этом аварийном доме. Перекрытия давно уже все перегнили, сыпется все как труха. Тут вот все затопило, отходит. Вот все вздыбилось. Обои отошли. Ну, я уже не говорю, что все намокло, мебель, там все остальное. Где пожар возник, это получается за стенкой. Вот тут тоже все залито. Управа обещает, что в ближайшее время они просушат здание тепловыми пушками, а отопление было подано в дом еще вчера вечером, сразу после тушения пожара. Сырости, конечно, сырость она есть, и мы принимаем меры. Вот, сейчас отрабатываем вопрос по поводу привлечения туда дополнительных обогревающих устройств, такие как тепловая пушка, для того, чтобы убыстрить процесс просушки стен несущих конструкций данного дома. Дом под теплом, отопление вчера вечером было
восстановлено. Также было восстановлено вчера холодное водоснабжение. Однако, по словам жильцов, тепла в полной мере в нескольких квартирах нет с 2011 года. С помощью вот этого насоса с 2011 года, который в розетку надо постоянно включать, вот более-менее отопление было. Сейчас, так как у нас нету света, естественно, вон можете посмотреть, пощупать, оно еле-еле дышит. Поэтому не знаю, когда тут что просохнет. Вон и трещины пошли. Из 35 квартир только 11 находятся в муниципальной собственности, остальные приватизированы, а 5 наиболее пострадавших помещений имеют собственников. Так что жильцам после пожара, скорее всего, придется своими силами заниматься восстановлением жилья. Сусанна Рожина, Павел Пахомов, Якутск. Каждую весну в Якутске отмечается рост количества бродячих собак. По данным травматологического пункта города, по сравнению с прошлым годом, сейчас увеличилось количество нападений на людей. Подробности в материале нашего корреспондента Юрия Осипова. Сезонное обострение. На улицах города Якутска вновь увеличивается число безнадзорных собак. Проблема бродячих собак у нас есть. Очень много жителей звонят в единую диспетчерскую службу, жалуются о том, что большие своры собак по 15-20 прямо бегают, да, но и по укусам обращаются, да. По сравнению с прошлым годом вдвое возросло количество обращений в травмпункт из-за нападений безнадзорных животных на людей. С 1 января уже обратилось 119 человек. Первая помощь при укусах животных заключается в обильном промывании места укуса мыльным раствором. Курс лечения при укусах животных всегда сопровождается антибиотикотерапией. Бывают с укусами, ссадинами обращаются, некоторые по 2 месяца лечатся. Это все от раны зависит. В большей опасности маленькие дети, но даже взрослые не всегда могут защититься от агрессивных животных. По словам сотрудников травмпункта, чаще всего эти случаи происходят в Сайсарском, Гагаринском и Строительном округах Якутска. Тем не менее, бродячих собак можно встретить в любом уголке города. Это может быть одна собака или же целая стая. Но вне зависимости от этого нужно всегда соблюдать осторожность. Ведь никогда не знаешь, как поведет себя одичалое животное. Горожане сходятся в одном: в увеличении количества бродячих животных виноваты люди. На Хатунюряхе, да? На второй дамбе очень опасные собаки бегают. Их надо отлавливать, наверное. Какие-то приемники надо сдавать. Если хозяева не могут позаботиться о собаке, они в крайнем случае выгоняют их на улицу. Я слышала про такое. Ну, отлавливать и как бы их изолировать, всего-то ничего. Не убивать. Оставляют этих собак, кто на даче оставляет, кто кого-то сбегает, кто выбрасывает. По словам властей, работы по контролю и отлову безнадзорных животных ведутся постоянно. Однако плодов это не приносит, и сегодня по городу вновь бегают животные, которые несут прямую угрозу жизни и здоровью людей. Юрий Осипов, Ольга Башук, Георгий Григорьев, Якутск. Больные туберкулезом, умышленно уклоняющиеся от обследования и лечения, должны быть привлечены к уголовной ответственности. На необходимости дополнения соответствующего федерального закона таким пунктом настаивает главный врач научно-практического центра фтизиатрии Александр Кравченко. За эту инициативу можно проголосовать по ссылке, которую вы сейчас видите на своих экранах. Такому предложению способствовал тот факт, что многие пациенты, доставляемые по решению суда на принудительное лечение, самовольно покидают медицинские организации. А врачи, в свою очередь, не вправе удерживать их силой, так как это является ущемлением прав человека. Этим законом медики хотят оградить здоровое население от больных туберкулезом. Подобная практика действует в США, Канаде, Гонконге, Республике Беларусь и в других странах СНГ. Как показывает эффективность нашего лечения по отношению к больных туберкулезом, что часть пациентов, которые умышленно уклоняются от лечения, они начинают играть уже главенствующую роль в плане в целом снижения заболеваемости туберкулеза как у нас в регионе, так и в Российской Федерации. И люди понимают, и пациенты понимают, что если они будут нарушать больничный режим, не будут привержены к лечению, то им может грозить уголовная ответственность. И это практически у многих останавливает к тому, чтобы наши пациенты уклонялись от лечения и обследования. Сажа оседает на окнах, домах, машинах, и жители Чульмана негодуют. Поселок Нерюнгринского района стал заложником сложной ситуации. Причина – близь расположенное хранилище шлакозолотоотстойника Чульманской ТЭЦ. Когда на полигоне будут завершены работы и когда люди смогут дышать свободно, узнавала наша коллега Александра Цыбикова.
Хранилище шлака золоотстойника планировали закрыть еще в 2016 году, но оно проработало еще год, в прошлом же году работы не велись, однако в этом снова возобновились. На данное хранилище вывозятся технологические отходы, а именно сажа и зола с полигонов отстоя Чульманской ТЭЦ. В этом году по плану Нерюнгринской ГРЭС на данное хранилище будет вывезено порядка 700 тысяч кубов отходов. Администрация поселка Чульман обратилась в республиканские структуры Ростехнадзор и Росприроднадзор, чтобы те в свою очередь провели необходимые проверки в соответствии с установленными нормативами. Мы считаем, что на трубе Чульманской ТЭЦ нету фильтров, пылеуловителей, других технических средств, поэтому идет прямой выброс сажи в атмосферу. Люди не должны быть заложниками производства. Главный инженер Нерюнгринской ГРЭС объясняет, что фильтры на Чульманской ТЭЦ не предусмотрены, потому что там осуществляется мокрая очистка. Это система золоулавливания, которая смешивает дымовые газы с распыленной водой, в результате чего эта смесь попадает по трактам гидрозолоудаления и по трубопроводам транспортируется на золоотвал. Значит, у нас ежеквартально производится отбор проб в зоне работы Чульманской ТЭЦ. Эти отборы проб на наличие вредных веществ проводит у нас Центр гигиены и эпидемиологии Нерюнгринского района. Значит, на сегодняшний день у нас превышение вредных веществ в отборах проб воздуха не обнаружено. Как заверили в Нерюнгринской ГРЭС, работы на данном отстойнике завершатся в этом году, а после начнется двухэтапная рекультивация полигона. Первый этап – горно-технический, это обсыпка ямы канав золой, затем слоем песчаного грунта. После чего будут произведены уплотнение и трамбовка полигона, выравнивание и укрытие откосов специальной сеткой. А второй этап – биологический, который включает в себя самосев растительности на территории бывшего золоотстойника. Александра Цыбикова, Сергей Козюра, Нерюнгри. Далее с новостями Ленского района вас ознакомит Светлана Балеева. Следить за развитием событий. Оставайтесь с нами. Добрый вечер, Республика. Строительство детской школы искусств в Ленске, которое должно было начаться в этом году, может быть отложено на неопределенный срок. Буквально на днях в районную администрацию пришло письмо с городской администрации, в котором они отклоняют от согласования предварительную схему посадки здания детской школы искусств. Причин тому несколько, но основная – слишком большое здание. Отказ, по словам главного архитектора, необоснованный. Он нарушает законные интересы органов местного самоуправления района. В связи с этим срок строительства социально значимого объекта срывается. В октябре месяце 2018 года распоряжением главы администрации муниципального образования город Ленск была утверждена схема размещения дополнительного земельного участка для дальнейшего оформления под строительство. Но в настоящее время на неоднократное обращение администрации муниципального образования Ленский район о предоставлении земельного участка, который на сегодня после этого постановления были проведены работы по межеванию, постановке на кадастровый учет, то есть мы говорим о земельном участке, который стоит на кадастровом учете. Мы неоднократно обращались, мы получили отказ. Для разрешения проблемного вопроса решено провести общественные обсуждения, которые пройдут уже завтра. В Ленске начальник социальной защиты населения провела информационную встречу в женской консультации с будущими мамами. Она рассказала роженицам о новых мерах социальной поддержки. Всем известно, что с 14 февраля глава республики подписал указ о дополнительных мерах на поддержку рождаемости в Якутии. Документ предусматривает такие меры поддержки, как выплата при рождении или усыновлении первого ребенка в размере прожиточного минимума на него. Также выплаты предусмотрены при появлении последующих детей. При рождении, усыновлении второго ребенка региональный материнский капитал в размере 30% от семейного материнского капитала, предусмотренного федеральным законодательством. И при рождении, усыновлении третьего либо последующих детей ежемесячная денежная выплата до достижения ребенком 3 лет в размере прожиточного минимума на ребенка. Девушки были активны, задавали вопросы. В основном будущих мам интересовал размер дополнительных мер поддержки, также при каких условиях они будут осуществляться. Конечно, все остались довольны новой социальной выплатой, и каждая заметила, что выделяемые денежные средства станут ощутимой поддержкой для их семьи. В завершение напоминаем жителям и гостям города, что в эти выходные для массового катания открыты бесплатные пункты проката коньков и лыж. На коньках можно покататься на стадионе «Алмаз» с полудня и до 8 часов вечера. Для желающих покататься на лыжах работает лыжная база.
На лыжной базе прокат идет горных лыж для лыжных гонок, например, и сноутюбингов, например, со вторника по воскресенье. Понедельник – выходной день. Это очень такое, надо внимание к этому, потому что в понедельник отдыхают наши работники. Ведется прокат с 10 утра до 6 вечера. Такими были события уходящих дней. Я с вами прощаюсь. До свидания.